Добрый день, уважаемые подписчики, гости канала. Представляю вашему вниманию дверные петли автомобиля Геленваген. Нет, их не разболтало, не раскачало, они не скрипят, не люфтят, но их нужно делать. Десять петлей. Знаете, что не устраивает хозяина? Кошмар. Ржавчина лезет из петли. Из петель лезет ржавчина. Жесткие петли хрен согнешь. Куплен ремкомплект. Тут даже производители ремкомплекта даже сверлышки положили. Ну, может, они в самом деле какие-то чудо сверла. 11,9. Девять и девять. Так. Ну и вроде бы как бы. Да не вроде бы как бы, а однозначно нужно, чтобы жесткость вот этой шарниров, она сохранилась. Удержат ли эти втулки? Нет ли? Это мы узнаем, когда соберем. Не знаю, человек сильно просил взять петли в работу. Согласился, но с условием. Одну петлю разберу, попробую сделать. И после этого договоримся, буду остальные портить или нет. Работа, от которой я, мягко говоря, не в восторге. И даже не потому, что боюсь испортить. Ну, хотя, наверное, и поэтому тоже. Просто нет уверенности в результате. А если нет уверенности, то как бы, ощущать себя каким-то неумехой не хочется. По времени никто не гонит. Пока складываем это все на место в коробочку. Пусть полежит, так сказать. Заказ должен отлежаться. Что касается материала, что касается запчастей, материал должен отлежать и приобрести необходимые кондиции. Это ж только на первый взгляд кажется, что металл, если лежит в
сухом и теплом месте, то с ним ничего не происходит. Нет, отлеживается еще как. Пусть полежит. Всем добра и успехов в труде.